Мой стих – теорема, в которой я ноль, в которой играю я главную роль. Мой стих – это вздох, мой стих – это смех. И слякоть, и дождь, и туманы, и снег. Мой стих – это пасмурный утренний лик. Мой стих, как последний отчаянный вскрик. Мой стих, заклинание, ниточка слов, проклятие тысяч и тысяч голов. Мой стих — это струпья и плоть и кусок, который взрастит этот дивный цветок. Может быть, страх, а может, молитва сочатся из строк израненных бритвой. Мой стих — фотография образа мыслей. Мой стих очень ровный, размытый, кислый. Мой стих — галерея абстрактных картин. Мой стих отпечатан и в коде машин. Мой стих — это чертиков ангельский хор, поющих какой-то немыслимый вздох. В стихе я ошибся, быть может, солгал, а где-то, быть может, и правду сказал. Мой стих распевает мой вечный мотив, мой стих бесполезен и очень красив. Мой стих — зов победы, который не быть. Мой стих никогда уже мне не забыть. Мой стих — это вызов и боевой пляс, попытка запрыгнуть на тех, кто до нас глаголом в сердцах свой огонь разжигал. Стих мой, быть может, 100 раз написал. Мой стих — карандаш на бумаге подарка. Мой стих для любимой моей не жалко. Мой стих своеволен, чертовски непрост, и он, как озон, лишь последствия гроз. В стихах признаюсь, есть щепотка халявы. Считаете бредом, вы будете правы. Мой стих почитает искусство закон, и в нем нету смысла, есть только дракон. Мой стих — зеркала, человек, красота, земля, миллионы дорог, 42, и жизнь, и тяжелый вовне переход, а также по нити движение вперед. Мой стих... Я не знаю еще, как назвать. Его невозможно вот так описать. Мой стих... Мой ребенок, мой стих мне семья, мой стих мои мысли, мой стих это я.